Репортажі та розслідування в ефірі на Еспресо ТВ. Ми продовжуємо нашу програму. Гість наш сьогодні. Цві арієлі з кінця 2015 року. Громадянин України, інструктор нової бригади легкої піхоти, бригади оперативного призначення Національної гвардії. Ми вітання Спасибо. цві. Чому ви вирішили взяти участь у формуванні? как инструктор новых, по сути, збройных сил. Хотя, ведь у складе Нацгвардии, как Ну, я немножко расскажу. Я изначально в 2014 году, когда был Майдан, я тут находился, работал в украино-израильской компании юридической. Вот. И был Майдан, я в нем не принимал никакого участия, потому что считал это неправильно, хоть и его поддерживал, что я был гражданином Израиля исключительно. Вот. Но когда начали убивать людей, то я связался со своими еврейскими знакомыми в Киеве, которые участвовали в Майдане, и они инициировали отправку раненых, тяжелораненых в Израиль. Я взял в этом активное участие, и таким образом я познакомился с большим количеством волонтеров, в том числе частично политических деятелей, скажем так. Вот. И они мне предложили помочь батальону Донбасс. Я приехал туда на неделю, я предложил, я подумал, что я могу их научить. Думал, ну, есть в Украине всегда была армия. До этого была советская армия, все знают, что это была большая, сильная армия. Вот, я подумал, что надо дать курс антитеррора. Вот я предложил зам э, замкомандиру батальона, начальнику по боевой подготовке, давайте я вам проведу курс антитеррора. Он говорит, да, супер, отлично, давай. Вот. И где-то на третий четвертый день я с ужасом осознаю, что это была ошибка, потому что люди у людей нет базовых пехотных знаний. то есть невозможно и не нужно давать курсы какие-то сложные антитерроры, когда люди не умеют правильно стрелять, передвигаться, там, взаимодействовать друг с другом. Вот. И я с ужасом осознал, что этих людей по сути отправляют на убой, то есть э, дальше, и дальше, чем больше я в это вливался, тем больше я понимал, насколько положение трагическое и драматическое. Вот. И я решил периодически ездить, помогать, ездить, тренировать, насколько мне позволяла работа. Да? То есть иногда на неделю, иногда на две, иногда десантников, иногда добровольцев, иногда морпехов. И вот так последние два года я пытался помогать в качестве волонтера потом ко мне обратился Юрий Бутусов, журналист, который один из инициаторов вот этого проекта с бригадой легкой пехоты. И он говорит, помоги, приезжай, пообщайся. Я приехал, я увидел этих офицеров, я был поражен можно сказать, шокирован тем же их отношением, что люди реально хотят поменять. Причем это не старые советской закалки какие-то офицеры, а новые, Самородки, можно сказать, они говорят: давайте сделаем по-новому. Мы еще про них поговорим. А почему вы, вы решили, что вы можете выкладать? Расскажите про свои воинские годы в Израиле. Я, честно говоря, никогда не думал, что я буду заниматься инструкторской деятельностью. Я прослужил срочную службу почти три года в столько, сколько я должен был сделать в, в бригаде Голане, пехотной бригаде. В том числе был командиром отделения в конце службы, командиром патрульной группы, принимал участие в операции ⁇ Защитная стена ⁇ Была такая небольшая война 2002-2003 год. Потом я первый раз приехал в Украину. Так я познакомился с Украиной, можно сказать, в 2003 году в качестве посланника еврейской молодежной организации и вернулся в Израиль. Вернувшись в Израиль, я думал, чем мне заняться. И, естественно, я умел стрелять, скажем так, и это то, что я хорошо умел делать. Вот. Я призвался в локальное антитеррористическое подразделение, где прослужил несколько лет после этого. Вот получил первое, первую академическую степень в Израиле, вторую академическую степень в Исландии и, в общем-то, хотел работать по специальности или заниматься гражданскими делами. То есть у меня, я никогда не думал, что я буду там преподавать. В Израиле, допустим, и без меня есть значительно более профессиональные люди, чем я. Вот. Но когда началась война, вот как я рассказал, что я постепенно начал, приезжал, увидел, насколько все плохо, и чисто из гуманистических соображений хотел помочь, потому что я видел, насколько вот эти ребята потом благодарны, что они звонят и говорят, блин, спасибо. А чему ваш, в принципе, не такие настолько потужный профессиональный опыт, три роки, хотя это израильская армия, интенсивно, Реальна участь у реальній бойовій операції дала вам таке, і потім служба в локальному антитерористичному підрозділі дала вам таку впевненість, що ви можете чомусь навчити. Ми, звісно, розуміємо, що в Ізраїлі рівень підготовки високий, але це не значить, що ну ті, хто йшов добровольцем на фронт у 2014-му, взагалі нічого не вміли, чи все ж таки не вміли. Не умели, к сожалению. Я сам, я не думал, ну, если бы вы меня спросили до того, как я начал этим заниматься, я бы никогда не подумал, что я могу чему-то кого-то научить. То есть 6-7 лет я, я плотно занимался этим, да, но есть, еще раз, как я говорю, есть более профессиональные люди, чем я. Но когда я начал учить, я увидел, что ничего себе, то есть люди реально ничего не знают. Да, то есть они, а те, кто там есть, и которые выжили и получили какой-то опыт и возвратились, все равно у них нет этой базы. Я, будучи прослужив эти 6-7 лет, то есть я активно тренировался. То есть там тренировки у нас довольно-таки активные. То есть сначала 7 месяцев до любых боевых операций ты тренируешься день и ночь. И потом 4 месяца тренируешься, 4 месяца занимаешься оперативной деятельностью. То есть тот уровень подготовки, который я получил, как оказалось, он достаточен для того, чтобы дать базу. строковая э -э служба в израильской армии. Плюс контрактная, плюс контрактная в локальном вот подразделении, где я служил после этого. Да, 6-7 лет тренировок. Они, видимо, ну, как я вижу, что они достаточно. Плюс, ко всему прочему, я еще преподаватель. То есть я умею общаться с людьми. Я був преподавателем скажем був лектором і директором школи, і, видимо, знаний, знань мне дала можливість доносити адекватно до людей інформації. Це головне, що є в західному навчально-методичному досвіді, так, це train trainers, тобто, ми вчимо тих, хто потім зможе навчати. Тобто, це така доволі важлива функція. І ви зараз вчите по суті командирів Тих, тих, хто потім має навчати там свої відділення взводи, там роти, як іде цей процес, так должно бить. так должно быть. То есть мы должны сначала научить командиров, которые будут учить своих солдат, некоторые из которых станут в свою очередь командирами, будут учить своих солдат и так далее, и так далее. Так это в нормальных, существующих, сильных, эффективных армиях мира, в том числе в Израильской, в том числе в Западной Европе и в Америке. Но реально, реально мы не можем так сделать, потому что мы сейчас получили, допустим, роту, у нас есть командиры, которые проучившись 4 года в э, войсковых заведениях, в университетах, они не получили той информации адекватной, которую они должны передавать своим солдатам. И получается, что мы учим параллельно и солдат, и командиров. То есть у нас нет возможности, к сожалению, э, то есть мы начали с нуля обучать всех. Да, мы провели отдельный курс для командиров, 3 недели, но он... И, безусловно, недостаточно для того, чтобы, для того, чтобы они могли адекватно передавать знания. Поэтому у нас, на нас возложена еще более тяжелая ответственная задача параллельно обучить и командиров, и солдат. А в чем особенность этой бригады легкой пехоты, бригады оперативного Призначення військовочасни 3018, нова, яка формується зараз в Назварді. До речі, ми всі, хто хоче випробувати себе і взяти участь у професійній службі в Нацгвардії, запрошуємо в цю бригаду. Дані контактні є на екрані. Це справді новий і цікавий досвід. Чому він новий? Чому він цікавий? Прешті всього єдбор і це... Очень важно, что мы отбираем туда изначально людей, которые обладают такими человеческими качествами, которые позволят им стать тем самым нулем, который продвинется и станет боевой единицей. То есть у нас, будет, у нас есть адекватный человеческий материал, то есть мы его сможем научить. То есть мы не работаем с людьми, которые не хотят. Да? И мы не работаем с людьми, которые декларативно заявляют, что они да, хотят. Мы их проверяем сначала. То есть мы прежде всего есть три дня отбор. Да? За эти три дня. Опять же, мы не ищем спортсменов. Это не советская школа, как мне рассказывали, что надо кандидаты в мастера спорта или мастера спорта идут спецназ. Нет мы не нагружаем их настолько, насколько, скажем так, настолько интенсивно, но мы позволяем им проявлять свои хорошие и плохие качества в течение этого отбора. То есть самый главный человек во время отбора – это человек, который ходит, молчит, ходит с ручкой, бумажкой и записывает, как каждый из них себя ведет. Да, недостаточно просто пройти дойти до конца. Нужно показать, что ты помогаешь. Когда тебе тяжело, ты помогаешь своим товарищам. Когда тебе тяжело, ты способен не обманывать, способен развивать максимальные усилия и так далее. То есть у нас есть определенные индикаторы. Да, это отбор во всех странах, ну, в западных, скажем так, странах, он такой, да, что мы ищем людей, которые уже пришли с определенными качествами характера, которые позволят им стать эффективной боевой единицей. Потому что физуху мы им подтянем, стрелять мы их научим, тактику мы им расскажем, объясним и потренируем. Но с нуля создать э, хорошего человека, грубо говоря, Тяжело за 4 біс. Але погодьтеся, ви ж не там не дитячий садок і не школа, і не батьки, які закладають якісь людські якості в людину. Тим паче, якщо люди приходять після антитерористичної операції, це ну, люди вже з певним з, з досвідом, так? І цей ретельний відбір, чи не ризикуєте ви ну, не набрати людей? І як все ж таки. Залучить, как сделать так, чтобы захотели прийти, вам было, с кого выбирать. Безусловно, такая проблема есть. Нам тяжело э, добрать сразу бригаду. Да? Но в этом и есть отличие от э, других бригад и от э, другого опыта, который есть сегодня в Украине. То есть мы не можем понизить планку, к сожалению. Опять же, этот отбор, он далеко не самый тяжелый в мире. То есть, учитывая, я бы его сравнил с чуть ниже среднего по израильским стандартам. Да? То есть, он далеко не самый тяжелый. Но да, нам нужны качественные люди. И без этого никак, к сожалению. Вот. Мы должны их проверить. И мы сегодня видим уже, что после месяца курса молодого бойца, мы видим их мотивацию. То есть, мы их отпустили месяц, они тренировались почти 4 недели. Да, с 6 утра они просыпались, с 12 ночи они ложились спать, им было очень тяжело, очень тяжело, они никогда в жизни с этим не сталкивались, мы их отпустили домой на праздники, они все вернулись, они все пришли, никто не опоздал, никто не сказал ему тяжело, в этом и прекрасность, скажем так, то есть что отбор, он коррелирует на почти на 100% с тем, как будет этот человек тренироваться, как он будет воспринимать знания и как он будет служить и каким он будет бойцом в дальнейшем. А чем вы привабливаете у бригады? У нас будет наикращая бригада, потому что мы найкращая в чем? Окей, чем еще? Прежде всего, знаниями. То есть мы, безусловно, дадим им те базовые знания, которые, э, которыми обладают любые элитные подразделения западных э, стран. Хотя в данном разе дается про звучание пехоту. Да. А пехота – это основа. Да? То есть, к сожалению, пехотный компонент, он и в Советском Союзе всегда принижался. Пехота в Израиле, когда идет пехотинец, люди видят, что это пехотинец, это, это элита. Это элита. Это лучше, чем скажем так, все остальные виды армии. Да, Эта элита к нему соответственно относится. Все знают, что он больше всех тренируется, все знают, что он рискует, все знают, что он может войти в непосредственный огневой контакт с противником и соответственное отношение. Мы хотели бы создать, то есть поднять пехоту из того, к сожалению, болота, в котором она находится сейчас, где она не, подним... не получает адекватные тренировки и их, тем не менее, бросают в бой, мы хотели бы сделать изначально, чтобы они пришли в бой уже готовыми готовыми на индивидуальном уровне и готовыми на групповом уровне, готовые подразделения. Вот. Это мы можем им обещать. Это мы можем им обещать, для этого мы привлекаем инструкторов самых лучших, которые мы можем найти, как украинских, так и израильских на данном этапе. И мы работаем с офисом связи с НАТО и с американскими военными атташами, чтобы, чтобы воспринять всю ту помощь, которую они могут дать, чтобы воспитать этих бойцов, чтобы они были не пушечным мясом, а... Лучшими какими лучшими бойцями, які можна зробити сьогодні в українських боці. Декілька зустрічей було із з американцями і командування Нацгвардії, ви в одній брали участь. Ми також там були. Чого ця бригада чекає від е, Сполучених Штатів? Чи варто її розраховувати на якусь суттєву підтримку? Так. Да, я, мабуть, не можу в рамках цієї програми розказати. то, что они обещали, но э, должен посол выступить в ближайшее время с э, заявлением, э, они данным окажут помощь, получено э, их слово, получено их обещание, они окажут помощь и безусловно эта помощь будет пойдет на экипировку, потому что мы знаем прекрасно, что сколько бы мы не тренировали людей без адекватной связи Без адекватних средств індивідуальної захисту ми не можемо создать сучасне, хороше, ефективне підрозділення. Що в Ізраїлі взагалі думають переважно ваші друзі, ваші колеги, з якими ви спілкуєтеся, про е цю війну, про цю операцію, можливо, про, цю, про цей вже етап такого замирення в відсутності великої війни, але постійної напруги, власне. для Израиля это ситуация природная. Он завжди так и живет. Або немає великої войны, но постоянно есть с сусидами, або напружень, або на своей территории, або с палестинцами. Ну, короче, кажучи, такая ситуация, когда и на миру, и на Винне, еще у нас? Знаете, Израиль же это не один человек, да, то есть там есть много разных людей, как говорится, три, два еврея, три мнения есть такое, да, то есть там есть огромное количество мнений, есть мнение за Россию, за Украину, есть абсолютному, абсолютному большинство, это вообще война не касается, и так во всех странах мира. Да, если мы возьмем большинство европейских стран, они тоже к этому относятся таким образом, к сожалению. Мне говорят некоторые, некоторые меня поддерживают, говорят, молодец, связываются со мной, мне очень приятно, пишут мне письма, говорят, молодец, спасибо тебе, что ты там помогаешь, это очень важно. Там". Некоторые говорят, зачем тебе это нужно? То есть ты израильтянин, возвращайся в Израиль и помогай своей армии, а не украинской. Вот. Есть разные отношения к этому. И как вы это расцениваете? Как вы себя переконуете в том, что все-таки это варто делать и делать то, что я очень часто, Я очень часто отчаивался, скажем так. То есть, мне, то есть я сам себе я видел, что людям, генералам, высшим офицерам, иногда даже солдатам, но в основном, скажем так, высшей ступени, им это не интересно. То есть им это не нужно. И я говорил себе, зачем тебе это нужно, если им это не нужно. Вот. Но я тут же себя одергивал и говорил, а кто, кто, если не я. То есть я просто оказался в нужное время, в нужном месте. То есть я вижу, что ничего себе, я могу так сильно помочь. Мне это важнее, чем, скажем, пойти и где-то зарабатывать хорошие деньги там, или где строить карьеру. Потому что я вижу, что я могу, я могу тут сделать очень большое дело я могу научить солдат, я могу сделать так, чтобы эти люди выжили. И это важно. И поднять такой большой проект, мне кажется, это... Мне кажется, это важно очень. Спасибо. Нам також здається, що це дуже важливо. Всі, хто хоче приєднатися до нової бригади легкої піхоти, бригади оперативного призначення Національної гвардії військової частини 3018, будь ласка, дзвоніть. Телефони є на екрані. Дякуємо. цві Аріелі інструктор був гостем нашої програми, вже громадянин України. Залишайтесь на канале Эспрессо.